Владислав Терентьев. Баллада об арбузном переулке. Зима, мороз, уже не до прогулок. Пересидеть в тепле я был бы рад, но душу тянет снова в переулок, в то прошлое, в голодный Ленинград. Детишками, закутанными в шали, худые, под глазами синяки, мы каждый день от голода бежали, но он повсюду камнем бил в виски. Дружок мой Валька, парень был что надо, сутуловат и ростом невелик. Он сколотил дворовые отряды и деловито мыслил, как мужик. Мы провиант повсюду добывали, порой даже хлеб полусырой. Хотелось спать, но даже не зевали. Занятие казалось нам игрой. И, разделившись накрепко по парам, голодную развеивая грусть, бродили мы по гулким тротуарам, все закоулки зная наизусть. Однажды день прошлялись без приварка, с желанием хоть что-то раздобыть. Картохи две, ни холодно, ни жарко. Валек вздохнул, мол, так тому и быть. По норам разбредалась вся ватага. Темнело. Мы решили напрямик. Но Валька в переулке у продмага случайно заприметил грузовик. Бежим! И мы рванули, что есть духу, через пустырь, где в землю врос трамвай. Смеялся Валька. Глянь, какая пруха! Ну где ты там, Санек? Не отставай! Не зря мы, как скаженные, бежали. В ушах протяжно колокол звенел. Там мужики арбузы разгружали. От изумления я остолбенел. У них все это получалось ловко, как будто в цирке. Классно, хоть кричи! Друг другу дядьки быстро, со сноровкой, кидали полосатые мечи. И тут нежданно казус приключился. Мне словно в сердце сунули кинжал. Один арбуз нечаянно разбился. Мужик его в руках не удержал. Две половинки мякотью наружу краснели на булыжной мостовой. Заплакал я, и чтоб не стало хуже, кусая губы, побежал домой. За мною Валька кинулся в припрыжку, отвесив что-то тихо про родню, но громкий голос крикнул: «Ребятишки, постойте, я же вас не догоню!» Оторопели мы, как от конфуза, и я ладонь у Вальки крепко сжал. Две половинки битого арбуза в руках озябших дядька тот держал. «Берите!» — протянул он их с улыбкой. «Да не робейте! Кушайте, мальцы! Голодные! А бегаете шибко! Мы тоже в детстве были сорванцы!» Домой брели уже неторопливо, и каждый нес арбуз в своих руках. Я был как Валька, грязный и счастливый. Просохли даже слезы на щеках. Мы пережить сумели злое время, познав всю тяжесть тех голодных лет. Вот только память бьет порою в темя, и к переулку тянется мой след. Там нет уже давным-давно продмага, и Валька сбросил с плеч сей жизни груз. Ушла под крест дворовая ватага, но помнится расколотый арбуз.